Благодарим Господа, что даровал нам этот день. И просто для напоминания, сегодня по традиции восточного христианства, тот, кто пришел в церковь из православия, кто рос в традиционной обстановке, где праздник Преображения Господня отмечался, я знаю, на Украине, в западных районах. Это праздник достаточно достославный, многолюдный, почтенный. В этот день прославляется имя Господа где по обычаю, где по сердцу и по разумению веры. Но отдавая дань тому, что мы всегда приходим на праздник встречи со Христом, любое воскресенье для нас слово «воскресенье». Мы празднуем не только воскресшего Христа, но и центр всего для нас – это Христос мучимый и умерший за нас, и воскресший. Но сегодня день Преображения Господня. 3 Евангелия от Матфея, Евангелие от Марка, Евангелие от Луки. Все повествуют об этом дне. И поэтому я прочитаю из 1 Евангелия от Матфея, 17 главы, прочитаю с 1 по 13 стих. И что-то буду повествовать из тех глав, которые я тоже читал и смотрел. И пусть Бог благословит нас слышать и слушать то слово, которое ныне повествуется в вечном святом Евангелии. Глава 17 Матфея, с 1 стиха и ниже. «По прошествии дней 6 взял Иисус Петра, Иакова и Иоанна, брата его, и возвел их на гору высокую одних, и преобразился пред ними, и просияло лицо его, как солнце, одежды же его сделались белыми, как снег. И вот явились им Моисей и Илия, с ним беседующие. При этом Петр сказал Иисусу: Господи, хорошо нам здесь быть. Если хочешь, сделаем 3 кущи, тебе одну, и Моисею одну, и одну Илии. Когда он еще говорил, все облако светлое осенило их, и все глаз из облака глаголящий: этот есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение, его слушайте. И услышавши, ученики пали на лица свои и очень испугались. Но Иисус, приступив, коснулся их и сказал: встаньте и не бойтесь. Возведши же очи свои, они никого не увидели, кроме одного Иисуса. И когда сходили они с горы, Иисус запретил им, говоря: никому не сказывайте об этом видении, доколе Сын Человеческий не воскреснет из мертвых. И спросили ученики его: как же книжники говорят, что Илии надлежит прийти прежде? Иисус сказал им в ответ: правда, Илия должен прийти прежде и устроить все. Но говорю вам, что Илия уже пришел, и не узнали его, а поступили с ним, как хотели. Так и Сын Человеческий пострадает от них. Тогда ученики поняли, что он говорил им об Иоанне Крестителе. Аминь. Этот есть Сын мой возлюбленный, 5 стих, в котором мое благоволение, его слушайте. Вы знаете, друзья, я бы выделил кульминацией этого повествования именно этот стих. Сегодня, в день Преображения Господня, это не просто традиции, какие-то яблочки, какой-то мед, от трудов доставшихся, и все, что обволокано какими-то национальными традициями, откуда пришедшими, оно пришло от своих традиций народных, из иудаизма, там всего обросшего достаточно и много. Но сегодня день Преображения Господня призывает нас следовать за Христом
Я хочу сказать, не просто взошли на гору, не так легко было двум братьям и Петру, братьям Завидеевым и Петру, идти за Христом туда. Но Христос шел с ними и шел впереди. Он пришел на эту гору. Если мы внимательно будем читать, это был двухдневный поход, фактически суточный. В один день они взошли, там прошел праздник торжества, явления Царствия Божия в силе. И на второй день написано у Марка, а когда они сошли к народу, встретило их множество людей, и там произошло событие, которое мы далее читаем. Любопытное событие в повествовании говорится, тот, кто читает Библию. Здесь Моисей от начала Ветхого Завета и Илий, в котором повествуется в книге пророка Малахии последними стихами, что должно прийти ему на эту землю и примирить отцов с детьми и детей с детьми. И это явление, событие будет. И евреи ожидали его, этого события. И после этого только какие-то разрозненные события в течение этих более 400 лет являлся Господь народу Божьему, который призывал имя Его. Но Ветхий Завет, в том слове, которым он был сказан, он уже исполнился, и мы сегодня читаем. Единственное, мы можем читать в апокрифических книгах полной Библии, которые в церквях евангельских не проповедуются. Но в других христианских общинах, в православии, католицизме проповедуются книги апокрифы. Но я сейчас просто акцентирую внимание на то, что когда он обещал, что вы увидите, пройдет несколько дней, и вы будете присутствующие, до этого был разговор, что некоторые из вас будут свидетелями явления Царства Божия в силе. И тот, кто был, повествовал о начале Ветхого Завета, о сотворении мира, и кем заканчивается факт, что должно прийти по Ветхому Завету Моисей и Илий. Они стояли пред Христом и вместе с Ним беседовали, и написано, они беседовали об исходе Его. Это не просто слово. Это прообраз того, как Израиль, народ, которым Бог избрал, как народ свой, выводил из плена египетского. Произошло новое эпохальное событие. Перед тем, когда еще произойдет это страдание, Христу должно было претерпеть. Он укрепился в присутствии небожителей, в той привычной обстановке, в которой он доселе от веков пребывал. И видя и беседуя, мы видим, те, кто с ним встречались, они знали о назначении Христа, и они беседовали об исходе Его. Видно, небо, которое запечатлевают все евангелисты, одежда была сияющая, которая говорится, что на земле те, кто отбеливал эту одежду, такой ее не могли совершить. Христос стоял в царском одеянии, в царском своем величии. И ученики, никто им не говорил, и Христос, не поворачиваясь, ничего им не говорил, говорит, они просто присутствием Божьим, Царстве Божьем, находясь на этой горе преображения, они увидели тех, и как бы с ними во веки веков всегда были. И Петр говорит, хорошо нам здесь быть. Хорошо. Это тот путь, которым нас ведет Господь. Это то место, к которому мы стремимся. И там хорошо. Вы знаете, друзья, события, которые нас окружают, которые происходят в мире, печальные, горькие, сегодня средства информации, СМИ, они настолько напряженно, включается радиоприемник, и только суды, прокуратура, расстрелы, убийства. Это вся атмосфера вольно-невольно на нас касается. Этот негативный фон напряжения, он касается, потому что мы живем в этом мире. Но Господь ведет за собой на эту гору высокую своих учеников,
и особо их повел туда. И мы видим вот это событие разговора и главный голос, которым Господь их привел для своих учеников, услышать: «Сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». Эту фразу, в которой мое благоволение, говорит только один евангелист. Остальные только говорят первую половину, но главную: «Сей есть Сын мой возлюбленный, Его слушайтесь». И здесь говорит: Его слушайтесь. Суть преображения сегодня для нас, христиан, в этой напряженности, преодоление этой горы жизненной, в которой мы идем со Христом. Мы идем со Христом. Он ведет нас, ибо Он идет впереди, а мы за Ним, взяв крест свой. И восходим на эту гору для того, чтобы потом быть с Ним во веки веков. И нам было хорошо. Но псалмопевец, усматривая события грядущих времен, он говорит: мне ничего не нужно. И здесь на земле, когда ты со мной. Как прекрасно, когда мы постоянно со Христом. Его присутствие будет ощущаться, когда мы сконцентрируем свой взор на Его Слове, на Его имени, отводя взор от этих житейских волн, которые пугают, от этих событий, которые напрягают. Но Христос предупреждает и говорит: это только начало болезней. Отец Небесный говорит нам: Его слушайтесь, этот есть Сын мой возлюбленный. Вы знаете, верующий в Сына Божия имеет жизнь вечную. Слава Иисусу! Слава. Это чудное событие. Это чудное событие. Конечно, это повествование праздника, оно побуждает нас прежде всего к анализу нашей жизни. Как я иду? Куда я поднимаюсь? Как часто я со Христом? Является ли Сын Божий, которого я постоянно слушаюсь? Или я принимаю какие-то другие решения, отвлекаюсь? Советуюсь ли я с Ним? Когда мы постоянно в общении со Христом, этот процесс преображения происходит. Я хочу пожелать каждому из нас, чтобы вот это послушание Богу было для нас главным фактором, главным напоминанием. И то обетование, то обещание, которое говорил нам Иисус: приготовив те обители вечные и славные, в которых мы будем, ибо не видел того глаз и не слышало того уха, что приходило на сердце человека для всех тех, кто любит Его. Нам трудно сегодня увидеть эту красоту небес. Нам невозможно сегодня, мы простираемся просто Словом Божьим. Мы опираемся на те слова, на возгласы апостола. Но сегодня эта красота, она совершается и в нас. Ибо Павел говорит: вы письмо Христово. Это преображение совершается в нас. Мы отличительны в этом мире своими помыслами, поступками, словами. Этот процесс преображения совершается у нас, доколе мы живем, доколе бьется наше сердце, для того, чтобы мы уподоблялись Христу более и более. И поэтому в наши сердца излился Дух Святой. И Он живет в нас. И поэтому мы храм Его, мы храмина Его, которую рано, не поздно мы покинем. Или все вместе, когда явится Господь, или в ожидании того, как каждому должно здесь однажды умереть. Но мы знаем, нас ожидает небо при всех этих тяжких обстоятельствах жизни, той войны, которая происходит в арабском мире, о том замалчивании ее, таким импульсным бросанием каких-то отдельных фраз, выделяют нам какие-то особые мирские ценности, каких-то личностей,
которые далеки-далеки от Христа, которые сегодня возвеличивают в мире средства массовой информации. Они говорят политики, они говорят художники. О некоторых и недостойно говорить, ибо они сами себя назвали теми именами, которые мы сегодня слышим непрестанно в СМИ. Об этих девицах, о которых приходится говорить: наш долг только молиться: спаси их, Господи. Сегодня врываются в храмы, крушат иконостасы, крушат алтари, убивают священников, расстреливают пастырей. Вот на Дальнем Востоке, в одной из церквей Дальнего Востока, последняя информация: местный суд объявил церковь вне закона из-за того, что они проводят свое действие, употребляя там сложную терминологию медицинскую придумали. И когда пришел туда пристав, он не нашел тех предметов, которые он должен как пристав изъять. И когда он стал беседовать, он не нашел предмета того, что где-то воздействие медицинское, бесовское производится на людей. Они термины не пропускали, они назвали их по-современному. И Христа обличали в нем, что в нем бес. Сегодня процесс преображения совершается в этой битве. Восстание бесовских сил, как никогда. И мы видим это. Сегодня змей ползающий. Если наши отцы прошли концлагеря, прошли расстрелы, прошли смерти, прошли моры, сегодня Бог нам дал чудное время, тревожное. Но чтобы всякий, кто прозовет имя Господне, спасся. Он есть наше преображение. Он есть наше послушание Ему. Он есть наш Сын Божий, у нас Бог всемогущий, Творец неба и земли, Владыка всего видимого и невидимого, которому мы и поклоняемся, которому мы служим, потому что Он есть наш путь, Он наша истина и Он наша жизнь. И слава Ему!